Всем привет! Я Илья Шмельков, врач-уролог, андролог, специалист по вопросам мужского бесплодия. Вот уже занимаюсь вопросами мужского здоровья с 2006 года. И сегодня хотел бы раскрыть такую тему или подтему эрекции, нарушения эрекции, как связь эрекции или эректильной дисфункции и проблемы храпа. Не секрет, что некоторые мужчины во сне храпят. Это замечают они сами, их жены, партнерши и так далее. И это не просто храп, не просто громкий звук, который мешает остальным спать. Это все-таки еще большая, серьезная медицинская проблема. Проблема в том, что когда мужчина храпит, у него плохо происходит насыщение крови кислородом во сне. И в периоды храпа, после них возникают так называемые ночные апноэ. То есть ситуация, когда у человека нет дыхания, он не дышит. Может быть несколько секунд и до нескольких минут. Насыщение крови кислородом падает очень сильно. Не хватает кислорода ни сердцу, ни легким, ни внутренним органам, и половому члену, яичкам тоже не хватает. В связи с тем, что эти периоды апноэ очень сильно нарушают насыщение кислородом организма, происходит нарушение выработки и тестостерона, и это первое, что приводит к тому, что мужчина уже не так сексуально активен. Из-за того, что он не отдыхает ночью, да, вот эти периоды апноэ, отсутствие дыхания, они наоборот делают его более уставшим, как бы не отдохнувшим, и плюс еще тестостерон снижается. Снижается тестостерон, нарушается половое влечение и снижается качество эрекции. В дальнейшем, если эта ситуация нарастает, то есть храп продолжается, периоды апноэ продолжаются, появляются проблемы и с артериальным давлением, да, оно начинает повышаться, и само по себе насыщение кислородом тканей полового члена, кавернозных тел тоже ухудшается. То есть когда ночью происходят вот эти вот спонтанные эрекции, да, это как раз организмом придуман механизм, чтобы наполнять кровью половой член, насыщать кислородом и питательными веществами ткань полового члена, чтобы он, в общем-то, чувствовал себя нормально и сохранялась возможность эрекции. Без этого, без наполнения, без нормального питания в половом члене начинают формироваться грубые такие фиброзные структуры, но это не прям рубцы, а они на микроскопическом уровне. И качество эрекции тоже, в общем-то, ухудшается. На выходе, если человек много лет страдает храпом, он не отдыхает, у него нарушается работа органов систем, снижается уровень тестостерона, повышается артериальное давление, появляются проблемы с сердцем, одышка, ухудшается эрекция. Казалось бы, да, всего лишь храпит, а смешного в этом ничего нет, это серьезная проблема. И решить ее уролог, только уролог не может, не андролог. Решать ее нужно вместе с специалистами, сомнологами, эндокринологами, со специалистами ЛОР, да, оториноларингологами, специалистами, которые исправляют носовую перегородку, да, позволяют человеку лучше дышать ночью. И очень-очень, оказывается, эта проблема серьезная. Поэтому, если вы приходите к урологу, обязательно будьте внимательны. Есть проблема храпа, есть нарушение эрекции. Проблема храпа должна быть обследована и решена. Желаю всем быть здоровыми. Надеюсь, мое видео было успешным, полезным. Всем всего доброго.